Топ-топ-топ-топ-топ-топ. Привет, ребята! Сегодня я приехал со своим другом в лес, чтобы собрать грибов и ягод. Если вам интересно, то поехали вместе с нами. Посмотрите, мы уже нашли маленькую сыроежку, очень вкусная и полезная. Давайте ее сорвем. Вытаскиваем и загружаем в кузов. Замечательно! Вот такая сыроежечка у нас в кузове. Поедем дальше. Посмотрите, какой большой грибок! Но мы его рвать не будем. Он займет весь наш кузов. И пускай его едят лесные жители. А вот этот грибочек мы сорвем. Это тоже сыроежка. И в нашем кузове уже 2 грибочка. Посмотрите, я нашел грибочек, который называется лисичка. Посмотрите, какой он рыженький. Цвета как лисичка, поэтому они так и называются. Положим в кузов. И поехали дальше. А это большая сыроежка. Посмотрите, ее уже кто-то поел, поэтому мы ее рвать не будем. Может, какая-нибудь гусеничка ей питается. Или муравей. А вот этот маленький грибочек мы, пожалуй, сорвем. В кузов загружаем. О, готово! Можно ехать дальше. Закрываем кузов и поехали. Ребята, но не все грибы полезны в лесу. Это поганка. Видите, какая у нее тонкая ножка. Ее нельзя есть ни в коем случае. Собирать грибы нужно только те, которые вы знаете. А то можно отравиться. Мы ее не будем рвать, а поедем дальше. Это тоже большой гриб. Мы его точно рвать не будем. Ведь он даже выше меня. Пускай здесь растет. Поехали, ребята, дальше. А этот грибочек мы сорвем. Этот гриб называется подберезовик. У него красная шляпка, а ножка похожа на ствол березки. Очень вкусный грибок. И красивый. Положим его в кузов. Отправляемся дальше. Ехать по лесу не так-то просто. Постоянно мешают всякие палочки, веточки, но ничего, мы справимся. Посмотрите, тут я приехал в черничник. Посмотрите, маленькие такие черные ягодки. Они очень полезные. И мы их обязательно сорвем и положим в кузов. Если вы их увидите, то можете смело есть и поправлять свое здоровье. А это тоже ягодка. Яркая, красная, сочная земляничка. Мы ее тоже положим в кузов. И пора бы нам отправляться домой. Но давайте для начала посчитаем, сколько же грибочков мы собрали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 и маленькая лисичка 10. 10 грибов мы собрали. Ребята, а вы ходите по грибы? Напишите мне в комментарии. А с вами я на сегодня прощаюсь.
Пока-пока, до скорых встреч!